Всем привет, меня зовут Катя, я фронтенд-разработчик компании Boost, и сегодня мы поговорим о типичных задачах джуниор-фронтенд-разработчика. Важно отметить, что многие все же путают вакансии фронтенд-разработчика и верстальщика. Задача верстальщика – это взять макет от дизайнера и с помощью технологий HTML и CSS превратить это в сайт. И это лишь треть того, что должен знать фронтенд-разработчик. Задача же фронтенд-разработчика – наполнять сверстанные страницы полноценными данными и строить полноценные функциональные приложения. Фронтенд разработчик должен владеть препроцессорами, такими как SAS, LES или SCSS. Основная задача препроцессоров – это возможность добавить настройки, которых ранее не было в CSS, например, использование наследуемости, миксинов, различных переменных. Следующая необходимая технология – это системы сборки, такие как GAL, GRANT или VPAC. Именно сборщики позволяют вам очистить ваш проект от всех ненужных файлов. Например, когда мы пишем с вами стили, мы создаем множество различных файликов, которые мы импортируем в основной файл, например, style.css. Так вот, именно сборщик поможет нам в основную папку, которую мы выливаем на продакшн, сохранить только файл style.css, который содержит все импортируемые ранее файлы. Кроме всего прочего, должно присутствовать понимание адаптивной и отзывчивой верстки UX проектирования, кроссбраузерной и кроссплатформенной верстки. Помимо технических скиллов, важно не забывать о прокачке и софт-скиллов, потому что именно они позволят вам комфортно существовать в любой команде. Дополнительными, но не обязательными навыками является понимание основ работы с ивентами, навешивание элементарных обработчиков событий, понимание того, как происходит процесс погружения и всплытия событий, их перехват, а также удаление. Дополнительным плюсом также будет опыт работы с CSS фреймворками, такими как Bootstrap и Foundation, а также знание основ JS фреймворков Angular, Vue либо React. Базовыми задачами Junior Frontend разработчика является правка и создание новых компонентов в уже существующем проекте. Для этого вам необходимо знание верстки, основы JavaScript и базовое понимание того, что такое фреймворк, как он работает и зачем он нужен. Под правкой и создание компонентов подразумевается создание новых кнопок, элементов, блоков на сайте, оформление визуально этих компонентов, а также навешивание обработчиков на эти созданные элементы. Примером такого компонента является pop окно, которое появляется Является у пользователей при нажатии на кнопку залогиниться либо зарегистрироваться. В задаче Junior FrontEnd разработчика не входит создание архитектуры приложения, поскольку для того, чтобы это сделать, необходим опыт работы сразу с несколькими архитектурами, чтобы вы могли сравнить, какая из них является более лучшей для вашей системы перечисленных технологий будет достаточно для того, чтобы с уверенностью подавать резюме на вакансию Junior Frontend разработчик. Все возникшие вопросы оставляйте в комментариях под видео, мы с удовольствием на них ответим. И до встречи! Компьютерная школа Гилель. Учись ради мечты.